Переправу прошли через реку, так что двигаем дальше. Как развести костер зимой в лесу? Берется подложка, берется береста с упавшей березы, берутся тонкие ветки с упавшей ели. Береста рвется и укладывается на подложку. Сверху кладутся тонкие ветки ели. Находим старую упавшую сухую елку, ломаем ее. Берем спички и поджигаем уложенную бересту вместе с хворостом. И вот ваш костер горит, и вы не замерзнете в лесу.